Здравствуйте, меня зовут Станислав Гринберг. А меня зовут Жанна Завьялова. И сегодня мы представляем вашему вниманию особую видеовизитку. Без слов. Сила и яркость ее впечатления в том, что она поражает своей красотой. Красотой образа, красотой движения, пластикой, грацией и эротикой. Давайте посмотрим. Итак, почему же нас впечатляет эта визитка? Она буквально стала вирусным видео. Ее посмотрело больше миллиона людей за короткое время. Ну, конечно же, эротика не может оставить равнодушным никого. Также принцип контраста. Мы видим, с одной стороны, обыденная реальность. Девушка просыпается утром, выходит со своей постели и делает утреннюю зарядку. А с другой стороны, как она это делает? Точно так же, если вы что-то делаете с любовью, искренне, то контраст обыденной жизни и истины, который звучит через вас, вот это то, что ждет зритель. Это то, что не оставит равнодушным никого. Если вы хотите снять видеовизитку и думаете о тех словах, которые вы скажете, о том смысле послания вашего, которое вы хотите вложить, то я хотел бы обратить ваше внимание, что иногда то, что мы хотим передать, можно передать без всяких слов. Ведь на самом деле, просто посмотрите то, чем вы любите заниматься. В этом уже есть дух этого дао. Если вы просто снимете, я не знаю, вы любите чистить картошку, может быть, когда вы будете снимать, там будет такой дух дао, и говорить ничего не надо. Может, вы любите бегать, может быть, вы любите плавать. Но любой вид деятельности, наше тело, оно тоже говорит. И видеовизитка может быть снята через просто за фиксацию на видеокамеру того, чем я люблю заниматься, потому что в этом уже содержится что-то, ну, что интересно будет для других людей. И еще один маленький секрет. Иногда музыка, которая звучит за кадром, она рассказывает больше, чем то, что мы там делаем. То есть вы можете оттолкнуться в создании вашей визитки от мелодии, которая вам нравится. Если она действительно выражает как-то вас, она у вас откликается, просто найдите мелодию. За счет этого вы сможете сделать красивую визитку, может быть, в которой не будет ни одного слова.